Тут его и захоронили. А на утро пришли, видят. Могилка разрыта и гроб пустой. И с той поры, кто не пройдет мимо этого проклятого кладбища, беда. Ну, люди-то ездить? Да тоже днем. А как с Петром ночью ездил? Слыхал? Слыхал? Ага. Батя! Батя, глянь-ка! Правда? Да брешет, Илюха! Я ему сам поначалу не поверил. А глянул в стороны. Гроб с покойничком летает над крестами. А вдоль дороги мертвые с косами стоять. И тишина. Я поначалу и сам не поверил-то. А вот глянул в стороны. Гроб с покойничком летает над крестами. А вдоль дороги мертвые с косами стоять. И тишина. Ну да. Да погоди ты, Гнат, что дальше-то было, говори. А вдоль дороги мертвые с косами стоять. И тишина. Брехня. Брехня. Я иду, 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 собаки лают.